Всем привет, пацаны, с вами Мидзуки, и это 13-я часть фанфика «Пойму тебя без слов», наконец-то! И я бы хотела напомнить вам про конкурс, который проходит у нас ВКонтакте. Я, к сожалению, не увидела активности в конкурсе, там участвует всего 11 человек, и это расстраивает. Я надеюсь, активность возрастет, чтобы я все-таки смогла устраивать и далее конкурсы. Ну что ж, я думаю, пора перейти к просмотру, катаны. Поехали! Кот, ведь ты же не собираешься вызывать Акуму? Именно, моя леди, да ты просто читаешь мои мысли. И как ты собираешься это сделать? Ну, я не знаю. Ах, кот, как обычно, подаешь идею, обдумывать ее приходится мне. Я знаю, что я бесполезен. Что? Нет, все в порядке, Маринет, я понимаю. Но я не это, у меня есть идея. Ну, Адри, можно расстроить Хлою. Она ведь не знает, что мы любим друг друга. Я не хочу причинять ей боль, но я должен это сделать ради всего Парижа. Кот, почему ты уходишь от разговора? Нет времени, моя леди. Потом. В общем, мой план заключается в том, что... Некоторое время спустя мы прибыли на место назначения и ждали Хлою, ибо сегодня она должна была пойти гулять с Сабриной. Смотри, Адриан, они идут! Сабрина, ты сделала мою домашнюю работу? Да, Хлоя! Тогда вот твой обещанный берет. Хлоя, он великолепен, так же, как и ты. Смотри, там Адриан! Адриан! Хлоя помахала ему рукой. Блин, они идут, что делать? Погоди, успокойся. Они должны подойти и завести с тобой разговор. Хлоя побежала к Адриану, а Сабрина как хвост поплелась за ней вслед. Подбежав ближе, Хлоя заметила меня, ибо ранее меня не было видно из-за дерева. Она довольно сильно удивилась, увидев меня с Адрианом. «Привет, Тусик и Адрианчик!» — обняла она его. «Что ты тут делаешь? Да еще и с этой убогой!» «Это убогая его девушка!» — прикрикнула я на Хлою, не выдержав ее оскорбления. А Хлоя лишь посмеялась и сказала: «Ты девушка самого знаменитого и красивого парня во всем Париже? Серьезно?» «Да, серьезно!» — воскликнул с гордостью Адриан. «Почему бы самому знаменитому и красивому парню во всем Париже не встречаться с самой обворожительной и красивой девушкой во всем Париже? Разве это не логично?» Это был первый удар. Второй удар стал самым болезненным для Хлои. Адриан поцеловал меня. Хлою же это ударило в самое сердце. Ведь Хлоя любила Адриана с самого детства. Оу, сердце этой одинокой девушки разбито. Парень ее мечты с какой-то простолюдинкой. Подростки такие уязвимые, когда влюблены. Ха-ха-ха. Лети, моя Акума, и дай ей сил справиться с болью в сердце. Хлоя расплакалась. Я впервые увидела, как Хлоя по-настоящему плачет. Мне стало ее очень жалко. Она побежала в сторону школы, а Сабрина побежала за ней. Ведь какой бы плохой Хлоя ни была, она тоже человек, и у нее тоже есть чувства. Мы перевоплотились и побежали следить за ней. Наша задача заключалась в том, чтобы повторить историю с Айваном, и чтобы Акума вернулась к бражнику, а мы пошли за ней. И вот как в принципе обычно, не вселилась Акума, мы быстро разобрались с ней. Я как будто бы случайно не успела ее поймать, в надежде, что бражник не упустит шанс размножить Акуму и ничего не заподозрит. Как и планировалось, мы последовали за Акумой. Путь был каким-то заковыристым, и мы чуть не потеряли ее из виду. Мы думали, что Акума полетит на Эйфелеву башню, чтобы там размножиться, как и в прошлый раз. Но она полетела в неизвестном для нас направлении, возможно, даже и к самому бражнику. А возможно, он уже знает, что мы пытаемся его найти. Но, надеюсь, нет. Тем временем у бражника. Ну и? Ты нашел меня. Но что это меняет? Где? Где она? Ты подумал, что одолеешь меня с камнем чудес павлина?
Ты слишком наивен, братец. Я задал тебе вопрос. Где она? Оу, так вот, зачем ты так сюда спешил. А с чего ты вообще взял, что она жива? Хватит меня забалтывать. Веди ее сюда, быстро! Ух ты, какие мы злые. Кстати, хотел сказать, твой сын уже спешит к тебе на помощь. И они убили бы меня, если бы ты не пришел ко мне. За это я тебя благодарю, спасибо. Сын? О чем ты? Ха, а ты не знал? Твой сын. Блин, Мидзуки, прекрати нас интриговать. И вообще, почему ты не сказала, с кем же Бражник вел диалог в конце и о ком они говорили? Если вы догадались, о ком шла речь и с кем Бражник вел этот диалог, то пишите в комментарии. Также ставьте пальчики вверх, если вам понравилась эта часть фанфика. Я старалась. Я бы хотела снова напомнить вам про конкурс, который проходит у нас в группе ВКонтакте, ссылку на которую я оставлю в описании. Я жду от вас активности, катаны, пожалуйста, примите участие, мне будет очень приятно посмотреть на ваши косплейчики. И я думаю, остальным тоже. Также добавляйтесь ко мне в друзьяшки ВКонтакте, я всех жду, всех принимаю в друзья, никто у меня не сидит в подписчиках. Еще я хотела бы поздравить всех с Днем Святого Валентина и написала вот такой стишок. Любви и счастья в этот день пусть будет больше, чем обычно, пусть радость не уходит в тень, ведь наша жизнь так необычна. Пусть у каждого будет какая-либо любовь к родителям, к парню, к девушке, к братьям, к сестрам. Не забывайте, любовь есть везде. И также радуйтесь каждому дню, и я надеюсь, что у вас все будет хорошо. Ну что ж, спасибо за просмотр, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал, всем пока!